Вітаю! Це програма відверто. Я Катерина Кобі, а поруч зі мною сьогодні актор Максим Рожевов. Привіт. Привіт. Тож, Максим, як часто тобі доводиться бути відвертим? Гарне питання. Не знаю, хіба що на сцені, може, десь в особистому житті з дружиною, скажімо так. Не, не часто, я не думаю, що часто прям так. Та й немає чого нічого не, скривати, скажімо так, так що. Не знаю. Зараз я от тобой откровенно Давай поговорим. Ну, взагалі, відвертощі для тебе це проблема? Ні, не думаю. Багато людей пробують ці відвертощі витягти. Зараз ти намагаєшся, мені здається. Часто взагалі ловиш себе на тому, що починаєш грати в реальному житті, а не на сцені. Так, мабуть, буває где это може бути, там, де, не знаю, може бути удобно э, в магазині чи -то, то за прилавком. Ні, ну серйозно, там, можливо, чтобы щоб якусь, якійсь дівчині сподобатись. Можливо, там а, в реальному житті, коли з поганим настроєм приходиш, доведеться грати, що ти. почувствуешь себя добрый, так а что, Ну да, ну, наверное, допустим, если у тебя дома какие-то э, не все хорошо, скажем так, то на работу ты приходишь и, скажем так, играешь, наверное, что все в порядке, эй, привет, ребята, все классно. А По-моему, мы все так делаем, и все люди играют, и с одним человеком мы такие, с другим мы такие, и это по-своему какие-то наши маски, и это игра. То есть даже, допустим, ты сама с собой абсолютно другая, правильно, нежели ты сейчас со мной, либо с ребятами, с коллегами, правильно? Правильно. Все мы играем. Ну, так ты думаешь, что это за актерской деятельностью? Нет, не Нет, абсолютно не думаю, что прям так связано как-то. Ну, навряд ли я где-то в жизни так использую актерскую прям свою профессию, чтобы что-то сделать. Не думаю. Давай погодимось, що якщо ми з тобою обоє граємо, то у тебе точно досвіду більше в тому, щоб грати. Не відчував коли ще на якісь важливі емоції ти її граєш а не відчуваєш. Такого не було ніколи. Грати емоції. Ні, не було. Серйозно, нікол? Ні. Ну не знаю, якщо почати копатися там і шукати, то можливо, де вітає было, було, нет. А так, щоб зараз навести пример, не знаю. сейчас а, такой здобов славу наибольшего одного из наибольших весел в Черкас ты себя сам да. веселом уважаешь? да я считаю что я такой компанийский, наверное человек и всегда попадаю в какой-то новый коллектив допустим как вот здесь в Черкасах в театр Ищу людей из, по духу мне близких, вот как Олежка, телятник, мы сразу с ним спелись, начали какие-то придумывать штуки, не знаю, снимать видео, ну как-то двигаться веселее, так по-моему, жить. Потому что все, все скучно и все как-то вяло текущее. В целом, я приехал в Черкассы, заметил такую тенденцию, что здесь люди, как тебе сказать, более расслабленные, что ли. Вот То ли ни к чему не стремятся, то ли. Ну, как-то вот такие вот вольные, что ли. Если у нас что-то, и собрались, давайте делаем, делаем, то здесь как-то, ну, давайте делать. И все как-то так течет, течет медленно. И, как правило, никуда не, не вытекает. Вот, поэтому мы с Олежкой так скооперировались. Сейчас пытаемся что-то делать, какие-то проекты свои пока в мыслях реализовываем, стараемся реализовывать. Дай бог, скоро состоится один из наших проектов. Такая пока секретик и для зрителей, наверное, интрижка. Интрига, скорее всего. Ну, хотя бы трошка расскажи, что там будет работать. Ну, это театральный проект. Хотим, хотим сделать спектакль. Хотим сделать по собственной пьесе, которая вместе и написана. И хотим ее поставить и предложить на Розалет людям. Ну, театр. И не очень хочется спекулировать на этой теме, но сейчас у вас такой большой площадки, на которой можно было бы показать то, что вы собираетесь поставить. Вы а, найдете? Да, мы найдем, потому что это скорее не от театра проект, а от нас личный, скажем так. Вот, и поэтому будем искать места. Там много площадок есть, и тот же Кулык, и ну, есть, можно найти где. Было бы желание, был бы уже продукт готовый. Ну, скажи, что тут люди такие более повільні и неповороткие. Тебе тут не тесно? Нет, абсолютно. Я вообще очень, как это сказать, быстро выживаюсь и в коллектив, и привыкаю к обстановке. До Саредовой сейчас, скажем так. Вот поэтому, не знаю, я каждый раз переезжая откуда-то раньше, когда я, допустим, жил, мне было удобно, когда я сам жил, не будучи еще женатым. Я постоянно переезжал, а каждый год менял квартиру. Мне как-то нравилось менять обстановку. То есть, попадая в этот вот попала я в другой город, в черкас да. абсолютно незнакомый город, в котором я до этого был пару раз мне не составило труда как-то адаптироваться и привыкнуть ко всему. И так вот, уже, уже, как дома. Ну, а далее ехать никуда не собираешься? Пока нет. Пока нет. А чему так? Через дружину дитину? Да. Так а куда дальше? Не знаю. Вот в Киев съезжу, посмотрю, что там. Ну, хочется, хочется как-то двигаться, но ну, для этого нужно кто то себе строить путь, скажем так. Но ну, для этого нужно хотя бы съездить в тот же Киев и как-то показаться на глаза в те же, не знаю, какие-то продакшены, может быть. Пока я здесь, пока я здесь, и пока все хорошо, все отлично, все меня устраивает. Если ты совсем скромный, так и поча быть. Почему? Что наикращего, наиприемнейшего с тобой в Черкасах сталось? Не, не знаю, если честно, ну, каждая, каждая встреча, не знаю, с теми же родственниками, с, с тестем, с моим любимым, вот, ну, скажем так, с родней, которая есть здесь, это уже событие, я каждый раз встречаюсь, это какой-то праздник такой небольшой, а так все как у всех, наверное, дом, работа, работа, дом, какие-то такие заботы абсолютно обыденные. Ну, то есть ты себя особенно не почуваешь? Нет, а почему? Ну, как... Все мы особенные, скажем так, опять возвращаясь в тему философии, все люди особенные. И да, я чувствую, наверное, что я особенный, но особенный не в том плане, что я лучше или хуже кого-то. Я особенный, я ну Сыночек у вас есть, так? Сколько років фильмов? Четыре с половиной уже Ну ты від нього щось что-то на сцену забраешь? Да пока как бы мало чего, мало работы, скажем так, чтобы забирать. Я бы с удовольствием брал бы это всюду. Ну, мало хотелось бы вот сейчас, допустим, хочется постановки какой-то такой, ну, серьезной, потому что мы сейчас вот в театре возникает вопрос, что ребята будем ставить. А приходим к выводу о том, что своей сцены пока нет, ну, как бы такой Сцены, на которой были все технические возможности. То есть приходится выбирать из того, что давайте что-то поставим, чтобы мы могли бы повезти в деревню бабушкам. А если ставить, чтобы возить в деревню бабушкам, ну это ж не тот материал, который хотелось бы, скажем так. И поэтому сейчас такой период, когда я ну, скучаю по хорошей работе, наверное. Вот поэтому и возникла у нас с Олегом такая вот, скорее от безвыходности, наверное, возникло такое желание потому что, что чего-то больше, не выстачает каких-то экспериментальных постановок. Да не то чтобы, ну, хорошая работа имеется в виду, хороший материал и хороший режиссер, с которым интересно работать, который бы приехал, привнес что-то свое, не знаю, какие-то новшества, какие-то тренинги, ну не знаю, чтобы было интересно ходить на работу и заниматься своим любимым делом. А как как-то как так, ну потихонечку. Сейчас сделаем сказочку на новый год стандартно. Елочки скоро начнутся, Дед Морозы, садики, все такое. Репетировать, а, например, вон едет? Ну мы сейчас в декорационном зале репетируем. Тесновато, но нормально. Вот как-то так. Ну мы не печалимся. Что дает помогает актерам в вот такие ситуации, будто на позитиве, потому что реально проблема велика и как и когда вирішать решать зрозуміло. Да сам коллектив, наверное, люди, потому что ну, ты приходишь, дело в том, что профессия актерская она не предполагает, как грубо говоря, прийти куда-то там в офис или еще куда-то. Это все творческие люди, все со своими какими-то скажем так, загонами, не знаю. Ну, ты приходишь и видишь эти лица, это общение прежде всего, мы разговариваем, как у тебя дела там, как у тебя. Ну, и сама репетиция, это же такое, поиск чего-то. Ну, это весело, поэтому как-то не приходится скучать. Почуешь? Да. <плываешь> да. <плываешь> <свяк> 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 да, чувствую. Потому что я жив, родители живы, семья у меня замечательная, люди прекрасные. <свяк> Дай бог, еще закончится война, вообще все замечательно. но ну, нет поводов для того, чтобы не чувствовать себя счастливым. Это была программа «Видварта». С нами был философский Максим Рыжевал. Побачимось.